А у нас тут два брата-близнеца. Ну тут, правда, уже крышку сняли, а здесь уже полностью все собрали. Температура 3 градуса. Здесь прохладненько стало уже. А этот бедолага пока еще сломанный. Мы его только разобрали. Еще даже не начали ремонтировать. Провели диагностику, выявили причину неисправности. Сейчас зайдет водитель. Мы огласим весь список работы и будем приступать.